Здравствуйте, меня зовут Алексей. Вас приветствует вас на сайте Atlas я Хочу вас сегодня познакомить с очень популярной моделью кресла Кресло Cup. Данная модель кресла завоевала уже весь мир. Широко представлена на американском, на европейском рынке и по всему миру. Очень часто его можно увидеть в интерьере современных американских и европейских фильмов и сериалов. Кресло называется КАП Данная модель кресла имеет металлическую конструкцию. Рама у, нее, у него железная. Данная конструкция создана специально под анатомию человека, имея специальный изгиб в районе поясницы для комфортной поддержки спины. Сидушка кресла ровная, со специальным скосом вперед для того, чтобы обеспечить нормальный кровоток в ноге во время сидения. Подлокотники созданы таким образом, чтобы находиться четко параллельно линии сидушки, таким образом удобно, правильно разместив локоть на подлокотнике. Давайте познакомимся ближе с механизмами. Данное кресло, как и все прочие кресла, регулируется по высоте. В любой точке удобной для вас вы можете зафиксироваться. И регулируется, и имеет механизм качения. С противопожной стороны есть специальная бочка, которая выдвигается, кресло качается. Жесткость качения можно регулировать с помощью специального барашка, находящегося под сидушкой. Данный барашек отпускается, либо затягивается, в зависимости от веса человека, который работает на данном кресле. Высота очень важна для обеспечения нормальной посадки и нормального кровотока в ноги. Кроме высоты, в кресле специальный скос впереди, который не передавливает ногу, тем самым удобно и комфортно сидеть. В этом кресле есть еще специальная ручка сзади. Учитывая то, что кресло тонкое, легкое, элегантное, для того, чтобы его было легко перемещать, выдвигать-задвигать из рабочего места, можно использовать эту ручку. Ручку можно использовать, если кресло эксплуатируется в домашних условиях, также для навески какой-нибудь галстука, рубашки, пиджака и так далее. На что еще стоит обратить внимание в этой модели? Стоит обратить внимание на, вернемся к металлическому подлокотнику, который обеспечивает, являясь ребром жесткости спинки и сидушки, обеспечивает дополнительную жесткость и устойчивость, долговечность кресла. Стоит обратить внимание на металлическую хромированную крестовину, которая выдерживает весовую нагрузку 150, в некоторых случаях даже более килограмм. По роликам. Опорная часть комплектуется обычными пластиковыми роликами, но для обеспечения целостности и поверхности пола если у вас твердое для покрытия пола такие как керамическая плитка, ламинат, паркет, всегда рекомендуем установить прорезиненные ролики. Кроме того, что они гораздо более бесшумные, они также обеспечат покрытие пола от лишних, ненужных вам повреждений. Либо же установить более дорогой современный вариант – это хромированные ролики. Ролики с хромированными накладками, которые стоят на конкретно на, на, на единице кресла. Они более декоративно подходят к хронированной металлической крестовине, Также имеют прорезиненный обод, который обеспечивает тихую и э, щадящую нагрузку на половое покрытие. О чем еще не рассказал? Не рассказал еще о обшивке кресла. Обширка кресла это эко-кожа. Современный, прочный, надежный материал. На хлопковой основе. За счет хлопковой основы, материал легко имеет повышенную воздухопроницаемость, соответственно, не парит летом и не холодит зимой. Вариант цветов очень широкий, всегда можете ознакомиться у нас на сайте. Спасибо вам за внимание, делайте хорошую работу.